появились посторонние звуки при стирке, это, скорее всего, подшипник. Как его проверить? Снимаем заднюю стенку с передаточного этого колеса, снимаем вот такой вот ремень, берем за это колесо, проверяем на люфт, качаем. Если люфта нет, вращаем его. Слышим характерный шум. Это первые признаки подшипника, то, что он выходит из строя. Вот и все.